Самый, а не там помещено. рядом помещение не тронуло, но рядом там еще одна комната. Еще одна сушка, да? Да, там ничего не тронуло. Ну там они по потолку они еще одинаково. Нет потолка, или потолок высокий? Нет, потолок не высокий. Не высокий? Нет, нет, Ну я не досветил. Они да? Перекрыты. перекрыты. да? да. Что тогда не достало, не достало. Ну, ради... вот он, да. да, мой. Да. мой Сотрудниками предприятия была оперативно вызвана пожарная охрана, было оперативно локализовано возгорание и устранено задымление в производственном помещении. Пожарные действовали очень профессионально, оперативно. Большая благодарность. Возгорание было, скорее всего, что клея. Это единственное, что там могло загореться. Uh -huh. Сама изолента ПВХ не поддерживает э, горение. А директор по техническому развитию Одесского завода делочных материалов. Коржевецкий Сергей Юрьевич. Сегодня, 15 марта 2013 года, поступило на оперативный пульт сообщение о возгорании э, в цеху по производству поливинил «Флорида» а именно в помещении для сушки. По прибытию подразделения было установлено, что материал, который находился в помещении, охвачен огнем. Были приняты меры по эвакуации обслуживающего персонала объекта. Работало по переменам три звена ГЗДС. Площадь пожара составила 40 метров квадратных. Был подан один огнетушащий ствол. Во время тушения пожара никто не пострадал, жертв также нет. Автоматически подразделения привлекались по повышенному номеру вызова ⁇ пожар номер 2. Всего для тушения пожара было задействовано 6 единиц основной, 4 единицы специальной пожарной техники и 48 человек личного состава пожарно-спасательных подразделений города Одессы. В настоящий момент причина возгорания устанавливается. Старший помощник начальника дежурной смены оперативно-координационного центра, подполковник службы гражданской защиты Крицкий Александр Иванович.